Если у вас воняет в холодильнике, не спешите покупать всякие штуки с маркетплейсов. Мы протестировали 8 гаджетов и лайфхаков, и только двое оказались эффективными. Поглотитель запахов от Каскаделла. Бюджетный и хорошо избавляет от резких запахов, бьющих в нос. Однако, если принюхаться, запах остается. Идеально справился с задачей озонатор от Xiaomi. Да, такая штучка стоит 2500 рублей, но зато убирает запахи за 10 минут и очень эффективно. Сохраняй или отправляй другу.